6 февраля в городе Берюче по инициативе Совета ветеранов Афганистана Красногвардейского района прошел районный фестиваль солдатской и военно-патриотической песни «Афганский ветер». Фестиваль в очередной раз объединил исполнителей военно-патриотической песни, которые пели о любви к родине, о защитниках Отечества и о мирном небе. Память о подвиге наших солдат не имеет права померкнуть. Они всегда остаются для нас примером мужества, стойкости и героизма. Организаторами мероприятия выступили Союз ветеранов Афганистана Красногвардейского района и отдел молодежи управления культуры администрации района. В этом году в творческом состязании приняли участие более 30 вокалистов и вокальных творческих коллективов района. Вот выстрел, пулю не вернуть. Война, он не дожил чуть-чуть. Как смотрят его глаза в синие небеса, окончен солдатский путь. Как смотрят его глаза в синие небеса, окончен солдатский путь. Он шел, победу кровью брал, он вражью душу выбивал, он рвал за родину свою и погибнет на моду. Он не дошел, упал из болью, да, смотрят его глаза в синие небеса. Душа получила вольную из болью, да, смотрят его глаза в синие небеса. Душа получила вольную. Память вечная цена, кто Богу души отдавал за жизнь, за веру, за семью, за бедную страну, за горькую победу. Из болью, да, смотрят и них глаза в синие небеса. Уходят солдаты на небо. Из болью, да, смотрят у них глаза в синие небеса. Уходят солдаты на небо. Из болью, да, смотрят у них глаза в синие небеса. Ходят солдаты на небо, на небо, на небо. Сколько б лет ни прошло, не стареет солдат, ему все держит 20, все еще только будет. Он идет на войну, где ни шагу назад. А чем кончится бой, только Бог и рассудит. Гимнастерка, шинель, да затылок под ноль. Школа жизни армейской не покажется раем. Он уже на войне, но еще не герой.
песни в темную ночь на гитаре играет, а над Москвою новая заря, над куполами свет. Мама Россия, Родина моя, в мире другой нет. Вот уже в 100-й раз дан в атаку приказ, все внутри замирает, дышит пулями ветер, он под шквальным огнем будет ночью и днем сам себя побеждать между жизнью и смертью. Пусть орел Сталинград, Грозный или Кабул, кто-то в жаркие схватки бросит свежие силы. Долг исполнит солдат, только нужно ему, чтоб у детской кроватки ты слезу уронила. А над Москвою новая заря, над куполами свет. Мама Россия, Родина моя, в мире другой нет. Сколько лет не прошло, не изменится мир. Погибают ребята, чтоб любимые жили. Так давай же с тобой будем просто людьми и почти тишиной тех, кто крылья сложили. А над Москвою новая заря, над куполами свет. Мама Россия, Родина моя, в мире другой нет. В мире другой нет. Лучше тебя нет. Костев Михаил Иванович прочел стихотворение ветерану и вручил памятные подарки членам Совета Союза ветеранов Афганистана Красногвардейского района Александру Ивановичу Зинковскому и Александру Ивановичу Санжарову. Скажи, ветеран, как ты жил все эти 30 лет, когда твой командарм доложил, в Афганистане советских войск нет? Как на крыльях летел ты в родительский дом и обнять поскорее хотел посидевших своих маму с отцом. Как душа твоя замерла, когда по лицу с улыбкой у отца слеза потекла тонкой, соленой струйкой. Как в глаза ты смотрел маме погибшего друга, долго потом у могилы сидел. Последней черты разорванного круга годы спустя сожалеешь о том, что даже стальная броня не смогла стать надежным щитом от смертельного шквала огня. Много споров ведется теперь. Надо было или не надо, не вернуть лишь бесценных потерь из того кромешного ада.
ежегодно на свете не ты, под взором бескрайнего неба приносишь ушедшим цветы. Ставишь чарку с ломтиком хлеба. Афганские ветры, горы, песок, караулы, дозоры, зачистки, засады, кровь, пульсирующая в висок. От зноя, жары, от жажды, под лучами палящего солнца я или сон четко снится, ты во дворе у родного колодца, воды своей вдоволь не можешь напиться стойко, с достоинством перенес все тяготы воинской службы, на дембель с собою принес законы мужской, проверенной дружбы. Перестройка, развал великой страны, 90-е годы без денег, работы, испытанием духа были даны, выдержал. И его ты с радостью неуемной встречал, жену из роддома с дочуркой, у тебя есть надежный причал. Теперь вот гордишься, любуешься внуком, просыпаешься не от ран той далекой, ушедшей войны. Волнует тебя, ветеран, судьба внуков, детей, страны. Ты и сегодня готов грудью своей защищать, снова пролить 100 потов за каждую русскую пять. С гордо поднятой головой, твердой поступью по земле шагаешь, внутри, словно стержень стальной. Его просто так не сломаешь. Поклониться тебе я хочу, спасибо сказать от души. Любое дело тебе по плечу. Будь здоров, полной грудью дыши. Председатель Союза ветеранов Афганистана Александр Иванович Зинковский поблагодарил участников фестиваля за исполнительское мастерство. Большое спасибо вам за сегодняшнее исполнение, за сегодняшние песни, за память о той войне, как уже здесь говорили, которая длилась более 9 лет, через которую прошли 175 наших земляков, потеряли 5 человек с нашего района. Я хочу отметить такую хорошую тенденцию в исполнительском мастерстве участников фестиваля. Вот уже 16-й год я нахожусь в жюри, и сегодня это было такое огромное удовольствие слушать ваши выступления. Это и соблюдение тематики, это и само мастерство исполнения. Большое им спасибо. По окончании выступлений все участники районного фестиваля солдатской и военно-патриотической песни «Афганский ветер» были награждены дипломами лауреатов и памятными подарками. Словно облака или птицы улетели, став небылицы, улетели, нас не позвали, только как-то громко кричали. Ляду в стенды музеев медали, чтобы мы о тех бойцах вспоминали. Будут плакать над могилами мамы, заживут у всех со временем раны. Только где-то там, в аулах Кавказа, будут жить, как легенды, рассказы о солдатах, что дрались жестоко, как ушла на небеса рота. А на небе их встретят святые отцы и проводят туда, где героям покой. Там вместе собрались святые отцы,
кто во все времена шел за родину в бой. Вспоминают высотки под Вязьмой орлом, под Кабулом засады и в Грозном мосты. И когда над страной блещут грозы с дождем, где-то рядом они, с нами рядом они. Красногвардейский районный совет ветеранов Афганистана выражает благодарность отделу молодежи Управления культуры администрации района за организацию и проведение 16-го фестиваля солдатской и военно-патриотической песни «Афганский ветер». Застонала тишина болью, в красном можно утонуть в бое, и деревья от обиды плачут. 5 минут не проживет мальчик, 5 минут и больше нет срока, и ушла на небеса рота, не отдавший никому славу. Только жаль, что прожила мало, а на небе их встретят святые отцы и проводят туда, где героям покой. Там собрались все вместе лихие бойцы, кто во все времена шел за родину в бой. Вспоминают высотки под Вязьмой орлом, под Кабулом засады и в Грозном посты. И когда над страной блещут грозы с дождем, где-то рядом они, с нами рядом. Вспоминают высотки под Вязьмой орлом, под Кабулом засады и в Грозном посты. И когда над страной блещут грозы с дождем, где-то рядом они, с нами рядом они.